Как думаешь, всем ли нужен камин в доме? Нет. А кому нужен? Тем, у которых плохое настроение и у которых холодно дома. Камин помогает настроение улучшить, сделать дома тепло. Красивый камин, да? У него есть и желтый, и оранжевый. Разные язычки. А какие тебе камины больше нравятся? В стене. В стене? Да. А почему? Потому что так красивее. Папа, почему тогда у нас дома не зажигаем наш камин? А у нас не паровой камин, а биокамин. Сейчас жарко, там же он греет сильно, помнишь? Давай сегодня зажжем, если будет холодно. Сейчас уже лето стало холодным, давай зажжем. Вечером. Да.